Мої вітання з вами програма Я знаю як та я її ведуча Юлія Кочуренко. Сьогодні ми своїми руками будемо робити сережки, які дуже добре доповнять ваш образ. І допоможе нам у цьому майстриня Вікторія Черніченко. Добрий день. Добрий день. А розкажіть, що ми будемо робити детальніше? Що для цього потрібно? Аби сьогодні ми спробуємо зробити такі от Угу. Вот Для цього нам понадобиться основи. Да, в данном случае вот такой вот коннектор, uh -huh. да? металлофурнитура. Она может быть вот такая вот или как вот здесь представлена. Потом цепь. Мы берем маленькую, тоненькую. Вот. Uh -huh. вот. Может быть цепь более крупная, более мелкая это как нравится. Ну да, по вот. по да, Я бы побаж... там бачит о себе, да. о нравится. значит Потом могут быть разные камнишки. Могут быть стразики, которые сверху uh -huh. наклеиваются, но ну, в данном случае мы взяли хрустальные бусины. Uh -huh. Значит, хрустальные бусины у нас двух типов. Те, что продеваются вдоль, и те, что продеваются сверху, ну вот вы можете посмотреть. Вот. Вот такая вот, видите, uh -huh. она сверху продевается. Uh -huh. А есть те, что вот вдоль. Uh -huh. вдоль. Соответственно, и крепить мы их будем по-разному. Доброе, можем ли мы починать с чего мы начинаем? В первую очередь нам надо определиться, какой длины будет цепочка. Uh -huh. В данном случае мы использовали цепочку длиной 10 и 7 сантиметров. Uh -huh. Соответственно, берем нашу цепь и отмеряем нужного размера. Uh -huh. Даже можно и без линейки отмерять на глаз. Например, вы взяли какой-то кусочек, uh -huh. а потом сравниваете его с другим. И такого же такой же длины отмеряете. Угу. Вот. Ну, в данном случае я уже все подготовила. У нас на цепочка. Мы да. будем ей просто отщипывать? Так я. Разум... Да. Я так разум... Или отщипляем, или разжимаем. Ага звенья uh -huh. и нужное количество, да, uh -huh. потому что если мы отщипываем, соответственно, мы разрезаем, у нас появляется какой-то лом, мусор, uh -huh. лишний. Если мы раздвигаем звенья и снова соединяем, uh -huh. то будет более экономно. Uh -huh. Так, мы топором отщипнула, у нас есть. Да. Цепочка. Uh -huh. Еще один момент. Uh -huh. Когда мы изготавливаем из металла фурнитуры, разные украшения, у нас обычно идет три инструмента. Uh -huh. Это плоскогубцы. Uh -huh. Это круглогубцы. Круглогубцы используются для того, чтобы делать колечки. Uh -huh. И, соответственно, это у нас бокорезы. Uh -huh. Они используются для того, чтобы отрезать нужное количество проволоки, если мы делаем колечки из проволоки. Uh -huh. Так как это бронза, поэтому мы будем уже брать готовые колечки. Uh -huh. Вот. Значит, начинаем. Берем нашу основу. Берем. Де можна купити ці основи? Це в якому, в магазині фурнітур, так, десь вони продаються? Так, да, Конечно, продаються і в інтернет магазинах mm -hmm. і в звичайних магазинах. Значить, вибираємо. Ага. Значить так, спочатку ми прикріпляємо вот ось вот цю верхню цепочку. Mm -hmm. Верхню цепочку. Беремо, соответственно, нас Берем колечко. Берем плоскогубцы. держим плоскогубцем колечко и одеваем длинную цепочку на колечко, одели и соответственно прикрепляем. В данном случае мы будем крепить цепочки через одно uh -huh. через одно отверстие. Соответственно берем так вот, так прикрепляем, соединяем колечки, так и соответственно берем второе колечко. Угу. Е. есть да. второе колечко есть маленькая хитрость если у вас например нет колечек угу. да вы не смогли их найти в магазине потому что не всегда можно найти нужную фурнитуру то можно колечки изготовить из спина угу. или бижутерных гвоздиков но ну, в данном случае у нас бижутерные гвоздики эти похожи на гвоздики только они не острые да, и их нельзя забивать угу. в стенку вот. берем Колечко, второе колечко, цепочка перекручивается. Для того, чтобы у нас было более ровное и красивое изделие, мы проводим вот так вот пальцами, то есть uh -huh. цепочку выравниваем и прикрепляем уже на колечко. Значит, это все так просто, але есть свои хитрости, без которых работа, в принципе, не выйдет. Такое, как хотелось бы. Это может быть с здосвидом проходит? Да, конечно, потому что бывает, что колечки не держатся, или угу. перегибаются, или открываются, цепочка спадает. То есть это тоже надо наловчиться, приловчиться. Вот. Угу. Первое вот. уже е. У нас первое, у нас такое здесь. Теперь переходим к следующему ряду. Угу. Следующий ряд. Это у нас получается цепочка и сверху два камушка, uh -huh. два, две бусинки. Ну, две бусинки. Uh -huh. Значит, как мы это делаем? Это все делается одновременно. Мы берем, значит, нашу бусинку, которая вдоль одевается, берем бюджетарный гвоздик, продеваем ее. Теперь нам для того, чтобы она держалась, надо uh -huh. сделать петельку. Делаем петельку как раз губ Да, uh -huh. то есть делаем вот такую петельку. Крутим, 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 крутим. Вот. У нас получилась такая петелька. Ну, пусть какая-то неровная. Uh -huh. да. Значит, что мы делаем? Мы перегибаем немножко назад. Выравниваем. Uh -huh. Вот. И у нас получилась бусинка маленькая, а пин длинный. Uh -huh. И вот это мы лишнее должны отрезать. Для этого как раз нам и нужны будут бокали. Uh -huh. так. Такая ювелирная работа. Да, это надо чтобы не порезаться, чтобы не поколоться, потому что проволока очень часто бывает. Uh -huh. Значит, плоскогубцами мы выравниваем колечко, uh -huh. делаем его ровным, И круглогубцами мы его докручиваем чуть-чуть uh -huh. еще. Но мы не, его закрыв... мы не закрываем его до конца, потому что нам надо его одеть в первую очередь на наше изделие uh -huh. и прикрепить цепочку. Значит, так как у нас эти бусинки будут сверху, то сначала мы одеваем бусинку ставим правильно. говорить. Через одну надумывалась, Да, да, надумывалась, да надумывалась, что раз. Вы через одну. Так, смотрим, где вперед у нас. Так. Теперь берем нашу заготовленную цепочку, более мелкого размера, да, меньшего uh -huh. размера, и одеваем ее тоже на это же колечко. Так как цепочка мелкая, то могут быть небольшие проблемы с этим. Uh -huh. Но у нас получилось. Хорошо. И берем опять же плоскогубцы и закрываем это колечко. И закрываем uh -huh. чтобы ни цепочка не спала, ни бусинка не спала. Uh -huh. Вот получилось у нас вот такое. И так само мы робим из наступного, так? Да, у нас с стороны, да, с другой стороны мы точно так же делаем следующую бусинку, одеваем uh -huh. ее на пену. Да? У нас остается лишнее колечко. Мы его обрезаем. То, что у нас лишнее. Стараемся, чтобы у нас эти колечки были одинаковые. Но в данном изделии э, будет не сильно заметно, но иногда бывает, что очень заметно, что там миллиметр uh -huh. там, э, больше, меньше, и тогда уже совсем неаккуратно смотрится. Надо стараться, чтобы было аккуратно. Так, опять же, берем, смотрим, где у нас сторона. Так, берем. Одеваем колечко. Теперь в это колечко мы это одеваем, так, где наша цепочка, да? Цепочку тоже пальцами выравниваем, uh -huh. чтобы она не перекручивалась, потому что если она будет перекручена, она совсем некрасиво будет смотреться. Одеваем опять. Скільки от взагалі йде е, часу на ось таку роботу, аби зробити сережки Вам уже як, як людині, яка це робить. Ну, не да, який тільки uh -huh. сів за це і нічого не розуміє, um, а от вже досвідчені. Все залежить від того, е, наскільки мелка робота uh -huh. і наскільки швидко е, та же цепочка одягається, наскільки, наскільки толста проволока, з нею легко працювати, uh -huh. це може бути від 5 часу до часу. Соответственно, бывает иногда, что ты делаешь готовую работу, а потом начинаешь смотреть, что она какая-то неровная, приходится переделать. Но в связи с тем, что нам надо будет одевать такую сложную бусинку, то я один хвостик не докручиваю, оставляю его ровно. Начинаем играться. Берем бусинку и одеваем. Понятно, что сделано такое колечко, оно не будет идеально, угу. как готовые продают, не уже да. сделанные на заводе. Да. Ну, будет у нас примерно колечко. На самом деле очень мелкие вещи они не будут заметны, в общем-то, угу. когда будут серьги одеты. Как раз такой момент, что нельзя давить, потому что сломается ушко. Медикатришкой продила, да, дали вон на че Ну можно распрямить. Ну угу. в общем-то в таких бусинах стыки прячутся внутри. Одеваем, вот она. И начинаем уже выравнивать и закрывать. Посредственно, чтобы оно у нас. У нас получается такая вот сережка. Ну и последняя это что чтобы одеть в уши. Угу. На ну, тышку путь в фурнитуре, я так разная, да, да, они идут готовые вот такого uh -huh. плана. Эти швензы. С ними очень легко работать. То есть, что вот тут уже колечко uh -huh. такое готовое внизу. Мы берем его, открываем это колечко. Вот. Uh -huh. руку. Причем очень такая большая хитрость. Когда мы работаем с готовыми колечками, со швензами, раздвигать вот так не надо ни в коем случае, потому uh -huh. что они теряют форму. Мы просто отодвигаем бок, Вот так вот uh -huh. И, соответственно, одеваем сережку. Ну и смотрим, что это у нас вперед, да? Ага. Шмэн забудут у нас вот так назад одеваться, вот так, да? Ага. Ну, и, соответственно, мы так и одеваем. Вот. А, все, сережка готова. Вот такие сережки вышло у нас. Якщо ви додасте чогось свого, це будуть особисто ваші сережки, зроблені вашими руками з любов'ю. Тому головне це ваше бажання та фантазія. А з вами була програма Я знаю, як я її вуча Кучеренко. Дивіться нас за тиждень. Ви дізнаєтесь багато цікавого І з певненістю, скажете тепер я знаю як.